Вітаю в ефірі програма «Народний бюджет» і я її ведуча Віра Кондратьєва. Сьогодні у нас в гостях Надія Марчук, депутат Одеської обласної ради від Увідіопольського району. Вітаю вас, Надія Добре. Борисівна. Перше питання. Як виконується народний бюджет в Увідіопольському районі? Я сьогодні хочу сказати нашим телезрителям, що проведя сходи і зустрічаючи з громадянами, ми, безумовно, взяли на себе відповідальність. Власть, депутати, депутатський корпус і районного совета, і ми депутати обласного совета. И сегодня можно с уверенностью сказать, что те задачи, которые первостепенные, которые нам поставили наши люди, наши избиратели, наши жители нашего района, мы с ними реально имеем возможность сегодня справиться. Почему я так говорю? Потому что по итогам полугодия мы выполнили бюджет на 125% района и имели возможность 2,5 миллиона гривен дополнительно выделить на фонд развития, то есть на финансирование тех объектов, которые мы задекларировали. По итогам 9 месяцев мы также ожидаем перевыполнения и имеем возможность дополнительно еще выделить средства. То есть реальная возможность наших обещаний существует на сегодня, реально. А как жители Ведеопольского района встретили народный бюджет сначала? Была доверие? Надо сказать, что немножко было по-всякому. И, может быть, люди думали, что это временная акция, когда мы осенью первый раз проводили народные сходы. Но уже когда мы проводили их второй раз и доложили нашим избирателям, какие объекты, из тех, которые были запланированы, у нас включены в план, которые уже финансируется. как обстоят дела с открытием финансирования, с проектированием, тендерами и так далее. Люди, конечно, более активно уже приняли участие. Я хочу сказать, что на каждом сходе, в зависимости от зала, в котором мы собирали людей, ну, было не меньше 200 человек, угу. а где-то и 400, и 500. То есть люди активизировались, потому что вот этот проект губернатора нашей области Эдуарда Леонидовича Матвейчука «Народный бюджет» он очень влияет на работу власти, диалог власти с общественностью. Угу. То есть люди могут прийти спокойно и спокойно решать вопросы, как общим для своего села, так и свои личные после окончания схода. Потому что после этого у нас как депутатов, как главы администрации, главы района совета были, еще и приемы граждан. И поэтому это серьезный шаг, где мы Характеризация нашего общества, потому что люди почувствовали, что власть их слышит, власть их услышала и делает все, чтобы решить. Конечно, сегодня сказать, что мы решим все проблемы сразу и давайте сегодня и только сейчас, ясно, что это невозможно, потому что проблем, к сожалению, очень много. Надежда а какие конкретно объекты были профинансованы, какие проблемы были вырешены? Я хочу сказать, что было акцентировано внимание на 71 объекту, который финансировался финансируется у нас районного бюджета. Это порядка 10 миллионов гривен мы планируем выделить на эти объекты. Кроме того, порядка 20 миллионов гривен у нас будут финансироваться объекты с поселковых сельских советов. А если взять государственный бюджет и все источники финансирования, которые экологический фонд и дорожные и так далее, то я так прикинула, что, наверное, не меньше 60 миллионов гривен в этом году у нас будет вложено в социальное развитие нашего района. Это очень внушительная сумма. Но она в то же время не снимает все проблемы. Проблемы остаются, но нужно всегда выделять первостепенные. И я думаю, что все-таки мы выбрали такой... Приоритет поставили, конечно, там, где были проблемы большие с водой. Это в первую очередь, и эти проблемы уже у нас решаются реально. С уличным освещением, с крайними проблемами по каким-то там дорогам коммунальным. Но самый такой большой упор мы сделали, конечно, на ремонт школ. У нас в этом году 13 школ ремонтируются, капитальные текущие ремонты и на детские сады. Безусловно, с принятием закона о плате за рождение ребенка, с детскими садами в связи с увеличением рождаемости, стоит очень остро. В нашем районе только как будто бы благополучно, мы в пяти селах вообще не имеем, к сожалению, детских садов. Uh -huh. Эти все сельские советы заказали сегодня проектно-сметную документацию, и мы работаем над проектно-сметной документацией. Uh -huh. В этом году мы в трех детских садах по нашим селам вводим в эксплуатацию пять новых групп. Это порядка 150 человек у нас дополнительно смогут ходить детские сады. Два детских сада – это Надлиманское и еще одно у нас село, двух селах, Марьяновка. Мы выкупаем детские сады бывшие и тоже изготавливаем проектно-сметную документацию. Там, где не хватает детских садов, это большая долина, это Видиополь, у нас тоже разрабатывается проект на сметной документации. Ведется строительство детского сада в новой долине, кроме того, что я назвала инвестирует строитель, который строит многоквартирное жилье в этом селе. То есть эта программа у нас четко разработана и она работает, и я думаю, что В ближайші годы, звісно, не одразу, але в ближайші роки ми максимально рішимо эту проблему. Тобто для вас тепер найголовніше це такі, ну скажімо так, освітянські проблеми і проблеми пов'язані з дошкільною освітою, так? Да. Ну, нельзя еще отбрасывать проблему, конечно, здравоохранения. Так. Тоже у нас есть, и ремонтируются у нас ФАПы, и дальники, и в других сельских советах. И сегодня мы серьезно, капитально ремонтируем завершаем ремонт рентгенологического отделения, детского отделения, центральной районной больницы и приступаем в этом году к ремонту родильного отделения. Угу. То есть тоже у нас программа по здравоохранению очень серьезная. И учитывая, что мы сейчас проводим Народний медосмотр ми очень серйозно вникаємо в этот випробувати. І... Що на сьогодні показує народний медосмотр? Є вже якась статистика, що потрібно далі робити? Безусловно, виявляються люди, які установлюються діагноз правильні діагностики наверное, то великий процент, так говорить, що человек угу. І установив діагноз, некоторые люди не знали о том, что у них есть какие-то болезни. Второй этап уже помощь в оказании, оказание помощи в лечении, доведение до логического конца. То есть некоторым людям нужно поехать в областную больницу, проконсультироваться. Глазные проблемы очень много, детские проблемы. То есть я считаю, что это очень серьезное начинание. Оно, конечно, должно быть не единовременным, но я думаю, уверена в том, что это будет ежегодно проводиться. И это даст нашим возможность жителям села, которые, к сожалению, не имеют возможности ездить. Знаете, как село, это работа, это дом. И -то, это целая проблема для жителя. І те, що к ним приїхали повністю бригада врачей по всім направлениям і провели роботу, дуже серйозно споріж для наших сільських жителів. Але все ж таки діагностика це перший етап, але лікування комплексне ем, і все, що з цим пов'язано, чи можна це організувати сьогодні прямо в районі, на ваш погляд, Яким чином? більшість проблем можна рішення в нашому районі, тому що у нас сьогодні. есть оборудование необходимое в районной больнице но есть такие, конечно же, проблемы, которые требуют отправки людей в областные больницы. Mm -hmm. Так что, кроме того, если еще учесть, что в этом году у нас год здравоохранения по нашей области, okay. это все уже знают, это не раз было задекларировано, мы рассчитываем и ожидаем серьезное поступление оборудования за счет государственного и областного бюджета. Это даже даст возможность нам укрепить материально-техническую базу и проводить еще более такое современное лечение наших жителей. Угу. Конечно, у нас в районе это возможно, есть врачи достойные, есть оборудование, есть места в больнице. У нас в этом году, вы знаете, была введена больница в большой долине участковая. То есть у нас возможности есть. Еще остальное вопрос, что касается школ. Вы уже сказали про детсадки. Mm -hmm. Что с школами? Чи выстачает школ? Чи, мабуть, потребует, как кто говорит, оптимизации сегодня? Тобто, какие То есть объединяются какие-то школы, потому что нет учеников. Что происходит с этим? Я хочу сказать, что в нашем районе как бы оптимизация не нужна, потому что район у нас растет, население на района растет, mm -hmm. жители учени растут. Ученики есть в да? есть, да, ученики mm -hmm. есть. Но у нас, конечно, есть проблемы. Это особенно касается... Школы в Барабой, которые мы конечно в этом году все равно ремонтируем, делаем там крышу, некоторые еще работы, но у нас там недостроенная школа, Барабойская школа, 306 мест еще с 96 -го года начато строительство и строительство к сожалению заморожено. Поэтому мы сегодня уже работаем над экспертизой, над проектами, документацией и надеемся на то, что по программе, которую сегодня, которая есть в нашей области по достройке школ, которые ранее были не закончены, мы в перспективе попадем и достроим эту школу. У нас еще есть одна недостроенная школа. Это школа в Петродолине. Там немножко она у нас на 784 места. Она может быть сегодня такая не нужна. Это нужно рассматривать угу. вопрос. Возможно, частично переоборудование под детский сад. Это тоже возможно. -то? У нас серьезный капитальный ремонт ведется сегодня в Таировской школе. Нам в перспективе нужно рассматривать вопрос строительства новой школы в селе Николаевка. То есть есть проблемы, но... В том состоянии, в котором мы сегодня поддерживаем школы, они, безусловно, дают возможность достойно нашим ученикам учиться. Дякую вам дуже Надея Борисовна, за розповідь про те, что происходит в Видеопольском районе. Я желаю вам успіху. Ну а нашим зрителям я нагадую, что сегодня в гостях была Надея Марчук, депутат Одесской областной рады от Видеопольского района. Будьте здоровы, до встречи.